Желаю вам много удачи! С вами словарь жестов. Психоанатомический словарь нужен для расшифровки дальнейших жестов. Щель между ягодицами. Символическое местоположение страстей. Славная рытвина, ограниченная с обеих сторон жирными округлостями. Щель между ягодиц гораздо более чувственная штука, чем основание женских грудей. Появление узких плавок, стрингов, это провокация, но одновременно и следствие общественной потребности пробудить чувственную страсть, ослабшую в связи с чередой экономических кризисов. Таким образом, чем сильнее будет обостряться кризис, тем большая часть щели между ягодицами окажется доступной для всеобщего обозрения. Поставьте лайк, если больше узнали про щель между ягодицами. Завтра расскажу про ягодицы и что они символизируют. Всех благ, дорогой зритель, узнаем о человеке все.